С вами я, Тикерплей. И сегодня мы играем в игру Метель. Сегодня мы будем проходить первый акт, то есть первую главу, за Аланом. Вот. Мы нажимаем играть. Сегодня работа немного затянулась, но это как раньше все было. Вот. Все, ребят, мы нажимаем «Нажмите». И мы начинаем игру. Вот, наконец-то. Вспоминайте, кто играл ее последний раз. Напишите в комментах. Вот, как я помню, нужно найти молоток для начала. Так, вот он и молоточек наш. Все, мы разбиваем стеклышко, забираем ключик. Так. Открываем ящик, забираем это все. И садимся в клетку. То, что мы дальше, наверное, все не успеем. Ну, провода бы мы склеить, конечно, бы успели. Управление, конечно, идеальное. Шедевр просто. Большое спасибо разработчикам за этот шедевр. Так, погоди-ка. Еще что она на русском, это хорошо. Что-то здесь не так. Да все так. Видимо, показалось. Да, тебе показалось. Так, сейчас мы будем склеивать провода. Если что, смотрите ролик, если хотите играть опять в Метель. Вспоминайте игру. Так, ребята, 9, 3, 4, 9, 3, 4. Так, пароль. 9, 3, 4. Ок. Нет, не тот. А если 4, или если 9, 4, 3. 9, 4, 3. Как? Нет, а как же? Может, еще одна должна быть цифра? Можно вообще поискать. А, точно! Смотрите, 9, 8, 4, 3. Попробуем. Так, 9, 8, 4, 3. Подходит? Твою же мать. Ё-моё, блин, черт, не подходит. Хорошо, давайте тогда потом сейчас сложим 8, 4, 8, 3, 8, 4. Подожди, 9, 8, 4, 3. Попробуем. Ё-моё. Так, открываем опять. Так, смотрите. 8, 9, 4, 3. Так, опять. Так. 8, 9. А если по распорядку? Го попробуем. Так. 3, 4, 8, 9. Твою же мать. Да опять не так. А как же? Какой же пароль-то? Опа, там вот пароль написан на календаре. Ни хрена не видно. 9, 3. Ни хрена не написано. Не вижу ничего. Видимо, показалось. Так. У нас что-то на календаре было. На календаре. Так, 2013. Ну нет, это не пароль. Не, вполне, конечно, можно попробовать, но не буду, нет. Так, а у нас вот где тут что-то было. Так. Нет.
Хорошо, давайте тогда 8, 4, 9, 3, 8, 4, 9, 3. Хорошо. Может, просто за рекламку посмотрим? Ну, го. Ладно. Все, готово. Мы нажимаем дверь, открыть. Все. Погнали. Так, ищем. Тут у нас должна быть фигня какая-то, я забыл, как она называется. Вот, короче, вот этой. Так, захватный ключ. Нам нужно вот это сверху. Черт. Так, ну будет вот эта фигня. Как они там называют? А, болторез. Черт, мы должны успеть. Давай, пожалуйста. Давай дверь закрыть. Давай. Все. Успел, капец. А? Давай, не заметь ничего. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Да все так. Все. Да, понесло. Все, погнали. Так, ай, блин. Так, нажимаем опять. Дверь открыть. Все, погнали. Так, тут у нас что-то надо найти. Так, нам надо найти палку. Вот и она. Ну, то есть засов. Чтобы в конце там... Черт, это она? Так, ну я там что-то реально видел. О! Рукоятка какая-то. Это не рукоятка, или рукоятка, хз вообще. Блин, ну вы тоже что-то видите, правда? Хорошо. Найдем засов тогда где-нибудь здесь. Тоже бывает. Так. Чуть не могу найти. Ну ладно, давайте тогда сразу вот так вот. Сделаем ключик, активируем. Ну, то есть возьмем его и поставим сразу на чертеж. Вот эту штуку. Надеюсь, он может заметить это. Так, ой, блин. Так, давай, вали. Так, нам нужна кирка. Нам нужно как-то слить воду. А вот и отвертка. Что у нас там? Ломик. Ломик у нас от палки. Все, календарь опять поставили. И теперь у нас почти все есть для прохождения. Почти, ребят. У нас нету засова. Где он? Я не понимаю. Он мне срочно нужен. Не могу понять, что там такое лежит. Не понял, это вроде в старых версиях не было. Ну, раньше, которые были. Так, мы не отражаемся почему-то в зеркале разбитом. Так, он еще должен принести рычаг маньяк там. Ё-моё, здесь-то нету его. Я не знаю реально, где он. Он может быть за кирпичиком. Точно. Все, вспомнил. Он может реально быть за стеной, где кирпич-то. Так, сейчас тогда быстро все проделываем. Твою же мать! Все, погнали. Так.
дверь закрыть. Все, выключаем панель. И опять в клеточку. Вроде ничего нету такого подозрительного. Ведь да? Все нету. Он должен сейчас принести ключ. Вон все инструменты. Сейчас мы пройдем. Если вы хотите продолжение, ставьте лайки. Если будет очень много лайков, я тогда сделаю продолжение и буду видеть, что мой канал развивается. Все, погнали. В принципе, у нас уже 33 подписчика у меня. Вот, и спасибо вам, потому что вы у меня самые лучшие. А кто вот тут новичок на канале, тогда тоже не забыла подписываться, но только не из-за этого ролика. Может, мы с тобой еще и подружимся. Так. Нам нужно поставить... сначала нужно... Бедный Макс. Это помните, кто смотрел видосы всякие по метель, они знают, что на самом деле было. Так, а сейчас нам нужно... мы не дали питание. Так, теперь... Черт. Кто это там шумит? Все, погнали. Забери дверь, чтобы у меня хватило времени сбежать. Ага. Сейчас бежишь, не волнуйся. Давай, поднимайся, поднимайся. Давай, быстрее. Ой, блин, продолжи. Давай, быстрее там должно быть. Открывай дверь. Не открой, пошел нафиг. Давай, быстрее. Все. Мы прошли игру сейчас. Слушай. Все, вломился. Где ты, черт возьми? Я тут. Наконец-то мы пройдем игру метель. Так, не знаю, за сколько времени. Будь ты проклят. Будь ты проклят. Быстрее. Ой, а мы должны были где-то спуститься-то. Ну, походу, куда-то не туда почти. Нет, все, туда. У тебя там нету. Я там что-то вижу, но не могу понять, что. Какие-то трубы я там вижу. Ну ладно, все, погнали. Но ее там нет самой. Все, погнали. Все, мы выбрались. 13 минут 49 секунд. Ой, тьфу ты. Ой, да, 49 секунд. Мы, короче, прошли метель первую главу. Вот. Если вам эта игра нравится, давайте тогда наберем над этим роликом 9 лайков. Или даже 7. Ладно, давайте 10. Ну, короче, 10 или 9 наберем лайков, тогда я сниму вторую часть и будем делать второе прохождение, вторая глава. Ну и всем спасибо за просмотр, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока-пока.